Как ты думаешь, война идет к завершению или нет? Будут переговоры? Ну, переговоры будут только после выборов. После каких? Ну, в Украине, президентских. А кто так сказал? Ну, смотри, я тебя не троллю, я тебе говорю. Да, да, давай. Путин, Путин сейчас, почему в Курской области есть там ваши ребятки? Угу. Это не, не предположение, ничего. Ты понимаешь, у нас нашлось бы 100-150 тысяч угу. солдат. Просто не которые хотите? Бы... Нет, смотри, вы же не понимаете. Пока там э, украинские солдатики, Путин спокойно может Трампу говорить, какие переговоры, ты чё? Какие переговоры? Угу. И, То есть это смотри, хитрый, вот хитрый э, план Путина, э, почему не выбивают украинцев из Курской области, да? Не, можешь мерить, я тебя просто...